воспоминаниям, люди, которые приезжали в Новую Каховку, они были поражены. Домики стояли все беленькие, очень много зелени, цветов, а орнаменты просто сияли. Под них подкладывался художниками разная интенсивность. Там и фиолетовые, и лиловые, и зеленые, и синие подкладывалась основа. И белая вязь. Вот это вот рисунок был, как белая вязь орнамент. Многие говорят, город был в кружевах. Город был в кружеве, да. Вот это каменное кружево очень красиво. То, что Григорий Довженко успел до августа 1955 -го года сделать, то и осталось. За это ему досталось еще его лет 10 клеймили, сами последними словами, за чрезмерное вытягивание, надмирную трату средств, часу и прочее. Когда мы узнали его биографию, очень интересно, что он бачукист еще. Он приехал в Новую Каховку и буквально вот город слепил, вложил в него душу, потому что все вот 80 вот этих домиков украшены орнаментами, которые он сделал собственноручно. Вырезал из раствора, который сам запатентовал, сам изобрел состав этого раствора. И что интересно, вот сколько домов, орнаментов, как бы один в один нет. Это чисто украинские орнаменты. Они и в фотографиях они ходили в вышиванках под пиджаком. То есть они строили новую Украину тогда. Надеялись, что так будет. Ночью они в натуральную величину делают шаблон. Утром приходят, начинают затягивать раствором и переносят рисунок шаблона. А потом уже берут резцы и режут это все титанической работы мы вот сейчас расчищаем а вот также ведем скрипком по всем этим рисункам представляем себя на их месте как это вот все вырезалось работа очень сложная но сделали такое для города я жила в сибири в Новосибирске закончил институт, работали там в 1986 году мы переехали сюда. Так получилось. Судьба забросила. И хотя училась на архитектурном, и мы изучали. В учебнике истории Новая Каховка вошла как образец города, построенного по единому плану. То есть наравне с Санкт-Петербургом, столицей Бразилии, городом Бразилии, Новая Каховка. Вот три города у нас в учебнике было прописано, что это города уникальные, построены по единому плану. Но вот потом оказалось, что мы здесь живем. И, и, и мне еще повезло то, что я сразу познакомилась с Юрием Насеткиным. Наседкиным, архитектор, первый архитектор новой Каховки, который вот тут вот сидел, работал. Он мне рассказывал, как они эти шаблоны делали. Эту всю историю он мне еще рассказал. Мы с ним очень дружили. Потом как-то он уже умер, мы их похоронили всю его семью. Вот так немножко передалось. Поэтому захотела все это защитить и сохранить. Жалко. Когда на смену вот, вот такому начало приходить, вот там рядом уже один квартал, практически испортили, там два дома построили. То есть эти дома начали просто поджигать, сносить, поджигать, ломать, рушить. И вместо них строить коробки из газобетона, облицовывать пенопластом, металлопластиком. И то, что вот, вот такая жемчужина, если она в 80-х годах уже была в списке исторических населенных мест, Почему вот сейчас, тогда люди оценили, а тут мы забываем об этом. мы приходим, мы сначала за неделю начинаем обходить дома. Вот дом мы выбрали, вот это будем делать. Знакомимся с жителями, говорим, что мы вот придем, не пугайтесь. Мы у нас будем под окнами ходить, леса поставим, тут шуршать будем. Будем восстанавливать это. Начинается сначала. Да ну вот это шоу, вы бы нам и крышу сделали, нам бы фасады покрасили, нам бы ремонт сделали. Говорю, ну, это уж вы как-то сами. У нас студенты, дети, школьники, преподаватели, все в свое как бы, личное время будут приходить и восстанавливать орнаменты. А потом начинают уже помогать. И пирожками угощают, и чай приносят, и книжки устраиваем а вот это третий дом сейчас делаем в первый же мы только пришли в первый день начали работать смотрим парень идет несет ведро вот вам Краска, э, грунтовка, грунтовка пригодится фасадная грунтовка нужна будет потом придется еще там раствор чтобы ремонтировать мы кстати начали уже и восстанавливать некоторые есть элементы разрушенные кусочки отлетели, мы нашли. Вернее, он сам нас нашел. Мужчина, который умеет делать вот этот резной орнамент из казацкого, позвонил. Я говорю, ну мы же это волонтеры, мы же бесплатно это все делаем. Да-да-да, я так хочу, я буду приезжать, я буду вот это восстанавливать. И вот на этом доме он уже поработал с нами, он восстановил над дверью. Там большой кусок был разрушен, в орнамент он его сделал. Там листочек, там сердечко, там такие соняшник, там uh -huh. все Все-все даже... даже рамочка обрамления. Вот обрамление этого орнамента, обрамление того орнамента. Mm -hmm. Разное абсолютно. Мы говорили, ну вот делает он, готовится дом делать. Берет, делает шаблоны. Две двери рядом стоят. но чтобы взять вот один шаблон быстренько раз-раз туда и сделать эти два куска одинаково, нет. Одна дверь такая, на втором на второй двери другой орнамент. Два элемента на фасаде абсолютно разные. Или какими-то там с вкраплениями разными. Такого больше ну, нигде нет. Это неповторимо. Вот когда мы делали вот этот на на конгресс туристический, э, снимали фильм. Сидит внизу женщина, пьет кофе. Ой, меня не снимайте. А потом так я рассказываю, так выходит, говорит, боже, я 18 лет в этом здании работаю, первый раз вижу. То есть каждый день, входя в этот подъезд, вот настолько замылены глаза, не обращаешь внимания. А вот этим пытаемся сделать так, чтобы люди хотя бы обратили внимание, в какой красоте они жили. И если как бы для общественных зданий это ну, нормально украшать здания, ну, украшать фасады, тут же украшены входы, и для всех жилых зданий. Вот эти дома жилые были, и они остаются жилыми. Каждый вход в подъезд украшен так, что человек возвращается с работы. Ну не просто такой убитый трудом идет в свою там убогую квартирку, а возвращается в дом как, ну, как на праздник. Красивый дом. Мы нашли родственников после смерти Григория Давыдченко. Григория Всеволентовича из его мастерской вот такой вот ящик был вывезен на дачу кому-то родственников. И вот сейчас его нашли большая коробка, на которой написано "Новая каховка". Они открывают там вот дневники, там фотографии, там рецепты вот этого раствора. Поэтому у нас очень большая надежда, что мы все-таки что-то еще сумеем сделать.